от зноя эпох надвигающихся. Мне радостный ветер пахнул. Он был, как гонец задыхающийся, как празднеств ликующий гул, как ропоты толп миллионных, как отсвет зари на колоннах. И слышу твои алтария, грядущая Александрия, наречия ручьи перемешивающиеся для будущего языка, знамена и вымпелы свешивающиеся и куполы сквозь облака. Прорвитесь, надежды, прорвитесь за эру держав и правительств к единству их и завершению, к их первому преображению. Межгрузной Харибды тиранствованием и Сциллы последней войной прошло человечество странствованием из лучисты к вере иной. Дух поздний и пышный, и хрупкий, смешенье в чеканенном кубке вина и отстоянных зелий, всех ядов и соков, и хмелей, сиротство рассудка, улавливающего протонов разбег вихревой, расчетливой мыслью натравливающего строй микрогалактик на строй. И первое проникновение по легким следам откровения уверенной аппаратуры в другие слои брамфатуры. Считаю цветы рассыпаемые, щедро и красот, и богатств. Иду сквозь дворцы, озаряемые для действ и молящихся братств. И чую сквозь блеск изобилия могущественное усилие. Стать подлинной чашею света готова, тоскуя планета. Такой же эпохой, заканчивающей огромные циклы, зажглось ученье до ныне раскачивающей истории костную ось. Предчувствую это единство и жду, как тепла материнства, твоей неизбежной зари я, грядущая Александрия.